Само живое существо никому не относится с приязнью или ненавистью, и ничто не делит на свое и чужое. Оно едино и неделимо, а значит, действия его друзей и врагов, благожелателей и завистников никак не влияют на него. Живое существо просто безучастно созерцает проявление разнообразных склонностей окружающих людей. Комментарий о божественной милости Ачи Бхактивиданта Свами Шри Прабхупады. Как было сказано в предыдущем стихе, живое существо обладает теми же качествами, что и Верховная Личность Бога, но в очень незначительной степени, поскольку представляет собой его микроскопическую частицу, сукшма, тогда как сам Верховный Господь безгранично велик и вездесущ. У Верховного Господа нет ни друзей, ни врагов, ни родственников, ибо Он совершенно свободен от невежества, свойственного обусловленным душам. Тем не менее, Господь проявляет особую благосклонность к своим преданным и недоволен теми, кто ненавидит их. Он сам говорит об этом в Бхагавад-гите 9.29. Самохам сарва бутешу намидвишьёсти наприя е баджанти тумам бхактя майтетешу чапьяхам. Я никому не питаю ни вражды, ни пристрастия. Я одинаково отношусь ко всем. Но тот, кто с любовью и преданностью служит мне, тот мой друг. Он всегда в моем сердце, и я ему тоже друг. Верховный Господь никому не испытывает привязанности или антипатии. Но все же Он особенно благосклонен к тем, кто постоянно занят и преданным служением Ему. В другом стихе Гиты 16-19 Господь говорит: Танахам двишатах круран сансаришу нарадхаман кшипамяджасрама шукан асуриш эва йонишу. Их, исполненных ненависти и злонравных, самых низких среди людей, я навеки низвергаю в океан материального существования, обрекая рождаться среди различных демонических форм жизни. Господь – непримиримый враг тех, кто приносит зло Его преданным. Иногда, защищая своих преданных, Господь убивает их врагов. Так, спасая Махараджу Прохладу, Он расправился с Хираньякашипу, хотя сам Хираньякашипу, погибнув от руки Господа, обрел освобождение. Господу известны поступки каждого, в том числе и обидчиков своих преданных, и Он сам карает их за это. Во всех остальных случаях Всевышний лишь беспристрастно взирает на поступки живых существ и посылает им за их греховные и благочестивые поступки соответствующее воздаяние. Еще раз стих. Само живое существо никому не относится с приязнью или ненавистью, и ничто не делит на свое и чужое. Оно едино и неделимо, а значит, действия его друзей и врагов, благожелателей и завистников никак не влияют на него. Живое существо просто безучастно созерцает проявление разнообразных склонностей окружающих людей. So, whereas in the previous verses, this son of Chitraketu was explaining how living entities can be illusion. In this verse, we find more he is explaining the qualities of an advanced, spiritually advanced living entity. Тогда как в предыдущих стихах вот эта душа, сын Читракету, говорила о том, как душа может быть введена в заблуждение, иллюзии, в этом же стихе сегодняшнем эта душа говорит с позиции очень продвинутого уже существа. A living entity whose consciousness is in tune with the Supreme Being. А с позиции того продвинутого существа духовного, которое находится в гармонии с Верховным Существом. So in the purport, Srila Prabhupada, he's discussing more the characteristics of the Supreme Lord. И в комментарии Шрила Прабхупада больше обсуждает характеристики Верховного Господа, which are reflected in a minute quantity in a self-realized soul. Которые в маленькой степени отражаются в самоосознавшей душе. So
Prabhupada's quoting here a famous verse from the Bhagavad Gita, Samoham Sarvabhutishu, where Krishna is saying that I envy no one, I'm not partial to anyone, I'm equal to all. Здесь Шрила Прабхупада цитирует знаменитый стих из Бхагавад-гиты 9.26. Самухам сарва бутишу, я никому не питаю ни вражды, ни пристрастия, я одинаково отношусь ко всем. But whoever renders service to me in devotion as a friend is in me, and I'm also a friend to him. Но тот, кто с любовью и преданностью служит мне, тот мой друг. И я друг ему. И я ему друг, да. So Krishna is the well-wisher of all living entities. Итак, Кришна – это благожелатель всех живых существ. And he always acts for the benefit of the living entities. Он всегда действует ради блага живого существа. But exactly how he will deal with each living entity, it depends on the attitude of that living entity. Но конкретно, как он будет обращаться с конкретным живым существом, зависит от него самого, как оно само себе ставит. So, some living entities have a favorable attitude toward Krishna, some are inimical. Некоторые души благоприятно настроены к Кришне, а некоторые враждебно. Those who are inimical is because they are envious of Krishna. Те, кто враждебны Кришне, это следствие их зависти к Кришне. They want to be the enjoyer, the supreme enjoyer. Они сами хотят быть верховными наслаждающимися. They want to be the proprietor. Хотят быть обладателями чем-то. They want to be respected and glorified by others. Они хотят уважения со стороны других и прославления. That's why in the Bhagavad Gita, Krishna says that Bhaktaram Yagyatapasam Sarvaloka Maheshwaram Suridam Sarvabhutanam Gyatvaman Shantim Richati, that I am the supreme enjoyer of all sacrifices and austerities, the supreme proprietor of all planets and demigods, and the well-wisher and benefactor of all living entities. Вот почему Кришна говорит в Бхагавад-гите, вот этот знаменитый стих другой, что я являюсь наслаждающимся всеми жертвоприношениями и аскезами, я являюсь владыкой всех земель и полубогов, и другом, истинным другом всем живым существам. The wise who know this perfectly engage in my devotional service and worship me with all their hearts. И мудрецы, знающие это в совершенстве, поклоняются мне всем своим сердцем. So the point is that he also said, isn't it, that one can become free from material miseries by recognizing Krishna's position. И также он говорит, что зная это положение Кришны, человек может освободиться от всех материальных страданий. Because the tendency in the material world is to think I'm the enjoyer, I'm the proprietor. Потому что тенденция такая в материальном мире: я владыка всего, и я наслаждающийся. And as a result of that, we suffer from the reactions of the material energy. И в результате этого мы страдаем от реакции, которая приходит со стороны материальной энергии. We try to exploit the material energy for our own satisfaction, sense and enjoyment. Поскольку мы стараемся эксплуатировать материальную природу для собственного чувственного наслаждения. So Krishna is saying we have to change this mentality if we want to be happy. И Кришна говорит, что мы должны изменить это настроение, если хотим быть счастливыми. If we are always trying to control the material energy will react in ways which are unexpected. Если мы пытаемся эксплуатировать материальную энергию, то тогда она реагирует таким образом, который мы совсем не ожидаем. Material energy is very powerful. Поскольку материальная энергия очень могущественна. It's one of the energies of Krishna. Это одна из энергий Кришны. Daivi hesha gunamahi
Mama Maya Duratyaya Mameva Ye Prapadyante Maya Metam Tarantite. Krishna says that this divine energy of mine, consisting of the modes of material nature, is very difficult to overcome. Кришна объясняет, что эту мою божественную энергию, состоящую из трех гун материальной природы, очень трудно преодолеть. But those who have surrendered to me can easily cross beyond it. Но тот, кто предается мне, тот может с легкостью сделать это. Material energy is compared to a vast ocean. Ибо материальная энергия сравнится с необозримым океаном, Very difficult for an ordinary living entity to cross over. который очень трудно обычному существу пересечь. But Prophet explains, if we become surrendered to Krishna, follow the process of devotional service, then the vast ocean of material energy become reduced to a small puddle, like you find in a calf's hoofprint. Но Шрила Прабхупада объясняет, что если мы предаемся Кришне и следуем процессу преданного служения, то тогда весь этот необъятный океан материальной энергии сокращается, принимает размер лужицы, которая оставлена в отпечатке копытца теленка. So anyone can easily cross over such a small puddle. Такой маленький водоем может легко любой пересечь. That's the power of devotional service. В этом могущество преданного служения. It changes one's mentality. Ибо оно меняет настроение человека. It changes one's attitude toward the Supreme Being, Supreme Lord, and His energies. Меняет отношение его к Верховному Господу и к его энергиям. A living entity who is forgetful of the Lord, who is envious of the Lord, he sees himself as the center of activity. Обычно живое существо, которое забыло Господа и завидует ему, оно считает себя центром всей деятельности, которая происходит вокруг. It's very much the tendency of the living entity to think about himself or those things which will be favorable for himself or his close relatives. Обычно каждый думает о себе как о центре этой деятельности, о том, что благоприятно для него самого, для его окружения, для его родственников. So to try to manipulate the material energy to for his enjoyment and enjoyment of his close associates. И такой человек старается манипулировать так материей, чтобы быть наслаждаться самому и извлекать наслаждение для своих близких родственников. And he also thinks that if there's some difficulty, then his relatives will be able to help him, to protect him. А если же приходят какие-то трудности, такой обусловленный человек думает, что это его ближайшее окружение поможет ему. But in the Bhagavatam, it is said that these, relatives, friends, they are like fallible soldiers. Но Бхагаватам объясняет, что такие друзья и родственники подобны ненадежным солдатам. Soldiers, the army are supposed to protect the citizens. Ибо армия, солдаты, они предполагаются защищают граждан обычно. But the fallible soldier, they cannot protect properly. Но ненадежные солдаты этого сделать достойно не могут. So in the same way, while they might give certain protection in some circumstances, still they cannot protect us from death or from some unexpected calamity. И безусловно, в каких-то ситуациях наши родственники, близкие могут нам чем-то помочь, но они бессильны перед какими-то непредвиденными обстоятельствами, перед смертью. And death is coming to everyone. А смерть приходит каждому. We all have to give up this body in due course. Каждому из нас в очередной раз предстоит оставить свое тело. So the process of bhakti yoga then is to change our mentality. И процесс бхакти-йоги заключается в том, что мы меняем свое настроение. Instead of thinking ourselves to be the enjoyer, the proprietor, the controller, we have to understand that Krishna is the supreme enjoyer and supreme proprietor and supreme controller. И вместо того, чтобы думать о себе как о высшем наслаждающемся,
владыке всего и контролирующим что-то, нужно понимать, что Кришна является таковым. Он истинно наслаждающийся, истинно контролирующий и владыка. We are minute parts and parcels of Krishna. А мы его маленькие, неотъемлемые частички. And if we change our mentality to see that we are his servants and to act for his pleasure and for the pleasure of his devotees, then we'll become properly situated. И когда мы меняем свое понимание на вот это, что я являюсь маленьким слугой Кришны, и пытаемся действовать ради его удовольствия и удовольствия его чистых преданных, то тогда наше положение становится истинным, верным. Whatever possessions, property we have, whatever abilities we have, we should learn to use them in the service of Krishna and his devotees. То есть все, чем мы обладаем, все наши качества, способности, мы должны стараться учиться использовать в служении Кришне. We should understand what are the desires of Krishna, what are the programs that Krishna is recommending for the living entities. Мы должны постараться понять, в чем заключается желание Кришны и какую программу он предлагает действий вообще для живых существ. In this Kali Yuga especially, that means to participate in the Sankirtan movement and to spread the Sankirtan movement. В эту Кали-югу, в эту эпоху, в особенности, Кришна рекомендует участвовать в Санкиртана, в движении Санкиртана, совместного воспевания святого имени и в распространении этого движения. Lord Krishna appeared in this Kali Yuga as Chaitanya Mahaprabhu, so his pastime was to perform Sankirtan and to distribute Sankirtan widely to every town and village, to every person. Сам Кришна в эту эпоху явился как Чайтанья Махапрабху в образе своего преданного, и его игра заключалась в том, что он сам лично распространял это движение каждому человеку, кого он встречал в каждый город и деревню. So this is the program set out by the Lord for devotees in Kali Yuga. Такова программа, обозначенная Господом для его преданных в Кали-югу. So if we absorb ourselves in that activity, then we can gradually develop godly qualities. Если мы занимаемся такой деятельностью, то тогда постепенно мы развиваем божественные качества. Because if one participates in the Sankirtan movement, one constantly has the association of devotees, one is constantly hearing the instructions of the Lord from the scriptures, from the acharyas. Ибо когда мы занимаемся этой деятельностью, мы постоянно общаемся с преданными и постоянно слушаем наставления самого Кришны из Писаний и от других ачарьев, учителей прошлого. And especially you'll be constantly engaged in chanting the holy names of Krishna, which are non-different from the Lord. И в особенности это происходит благодаря тому, что мы постоянно воспеваем святое имя Кришны, которое не отлично от него. So in this way, one can develop more and more the same kind of mentality as the Supreme Lord. И так постепенно, шаг за шагом, человек обретает такое же умонастроение, каким обладает сам Господь. As mentioned in this verse, как вот и упомянуто в этом стихе, that one, becomes very equipoised. Здесь говорится, что человек становится очень равно расположенным ко всем. He is not affected by friends and enemies. На него больше не влияют такие понятия, как друзья или враги. He is not especially, favorable to some and unfavorable to others. То есть у него пропадает вот такая склонность быть кому-то благожелательным настроенным, а кому-то враждебным. He is equal to all. He is very he's concerned for the benefit of all. Нет, он становится равно относящимся к каждому, в том смысле, что каждому желает блага. Even someone is inimical to him, he still feels
himself to be the well-wisher of that person. Даже к тем, кто враждебен к нему, он чувствует себя, он желает помочь даже такому человеку. Titikshava karunika sridam sarvadehinam ajata shatravashanta sadavasa dubhushan. So this verse spoken by Kapila Devi, it explains qualities of a devotee. Вот этот стих, произнесенный Господом Капила Девой, описывает качество преданного. A devotee is tolerant and a devotee is merciful. Преданный терпелив и очень сострадателен, милосерден. And he is the friend and well-wisher of all living entities. Он друг и благожелатель всех живых существ. So, he's ready to undergo difficulties for spreading Krishna consciousness. Он готов проходить через трудности ради распространения сознания Кришны. Just like Haridas Thakur, for example, he was beaten in 22 marketplaces. Например, Харидас Такур, его избивали на 22 базарных площадях. But, he didn't feel animosity towards those who were beating him. Но Харидас Такур не чувствовал враждебности к тем, кто это делал. Rather, he was a well-wisher and he simply tolerated the difficulties. Скорее, он желал им блага и просто терпел эти трудности. And then he went on to continue to preach Krishna consciousness. И затем просто продолжил проповедовать сознание Кришны. Simply understood these persons are in illusion. They don't understand properly what they're doing. А он понимал, что эти люди находятся в иллюзии и вообще не соображают, что они делают. So he is merciful. He was tolerant and he was merciful to them. Он таким образом был одновременно и терпелив, и милостив к ним. And it's also said, Ajata Shatrava, the devotee has no enemies. А также говорится, Аджата Шатрава, у преданного нет врагов. Others might be inimical to him, but he doesn't feel animosity. Другой человек может испытывать враждебность к нему, но сам преданный к нему такого же чувства не испытывает. Ajata Shatru is a name given to Yudhisthira, isn't it? Yudhisthira. Мы знаем, что Махараджу Юдхиштхире такое имя было дано, Аджата Шатру. Well, we might say, how is that? He was fighting in a battlefield of Kurukshetra. Который означает, что это человек, тот, чей враг еще не родился. И мы можем спросить, как же так, у него не было врагов, ведь он сражался в битве на Курукшетре. Well, the point is that he didn't feel enmity towards anybody. Но дело-то в том, что он сам не чувствовал никакой враждебности к тем, с кем он сражался. But others were envious of him. Duryodhana and his brothers were envious of Yudhisthira Maharaj. They were inimical to him. Но другие, Дурьодхана и же с ним, они чувствовали зависть и вражду к Махараджу Юдхиштхире. But he was always their well-wisher. Но сам Махараджа Юдхиштхир желал им только блага. Once when the Pandavas were in exile, the Kauravas decided they would go and have a big, sort of, let's say, picnic or party with all their wives and bring all their opulence, elephants and soldiers. And they would do it just, nearby where the Pandavas were living in a ascetic life in the forest. So this way they would, show, how they were enjoying, so that would try to make the Pandavas suffer and feel bad. Вот мы знаем эту историю из Махабхараты, когда пандавы были в изгнании, в ссылке, жили очень аскетичной, полной лишений жизнью, и Кауравы специально, чтобы им насолить, чтобы доставить им таким образом боль, они решили прийти туда же и расположиться на берегу рядышком озера, чтобы их видели пандавы. Они пришли туда во всем своем богатстве, роскоши, со слонами, с женами, солдатами и устроили там этот пикник специально как бы в пику пандавам. But that place was a place where the Gandharvas, they like to also enjoy. Но случилось так, что это место как раз было местом, где любили также наслаждаться Гандхарвы. And they
they told Duryodhana and his brother, "You go out from here. You know, this is our place." И они сказали Гандарву и Дурьодхане: слушай, давайте отсюда поскорее, убирайтесь, мы здесь наслаждаемся. And Duryodhana said, "No, why we shall go? You know, you cannot threaten us. We are very Дурьодхан powerful." сказал: вы что, мы сейчас вам дадим, это вы сами лучше убирайтесь. So then there was a fight, and of course the Gandharvas were more powerful. И, естественно, состоялась битва, но Гандхарвы были более могущественны. So when, you know, Yudhisthira and his brothers learned of this, they came to help the Kauravas. И Юдхиштира со своими братьями, узнав об этом, они пришли помочь этим своим братьям таким. And the Gandharvas asked, "Well, why are you helping these fellows? They're giving you so much trouble, you know." И Гандхарвы их спросили: вы что, почему вам помогаете? Они вам столько проблем доставляют. But you know, that was the time, wasn't it, when Yudhisthira made that statement, you know, between ourselves we are 105, you know, like on different sides. But, you know, when in danger, when in difficulty, then we're together, all together, 105, we're from the same family. И тогда вот в этом моменте как раз знаменитый произнес фразу Юдхиштира, что между собой мы, да, вот 100, вас 100 братьев и нас 5, какая-то у нас вражда, непонимание. Но что касается других, для других мы 105 вместе братьев. So like that, you know, he was a well-wisher, even of those who were inimical to him. Таким образом, он был благожелателен даже для тех, кто враждебно относился к ним. So Ajata Satrava, this is a quality of a Vaishnava. Аджата Шатрава — это качество Вайшнава. He is not inimical to him. Никому не испытывает вражды. And therefore, Shanta, he is peaceful. И поэтому он Шанта очень умиротворен. And he follows in the footsteps of the acharyas. Он следует по стопам ачарьев. So these are the qualities of the ornaments of the devotee. Вот таковы качества украшения преданных. So these are also the qualities of the Supreme Lord. И таковы же качества и Верховного Господа. He's the furniture of everyone. Он благожелатель каждого. Although sometimes he kills some demons. Хотя иногда он убивает каких-то демонов. As Prabhupada gives the example of Hiranyakashipu. Lord killed him. Вот Прабхупада дает пример Хираньякашипу, которого убил Кришна. Why did he kill him? Почему же он это сделал? Because he was torturing the Lord's devotee, Prahlad. Поскольку он постоянно причинял трудности своему преданному Господу Прохладу. Because the devotees are very dear to the Lord. А преданные очень дороги Господу. It's because of their attitude toward the Lord. Это происходит вследствие того, что преданный так благожелательно настроен к Господу. They want to serve the Lord, they want to please the Lord, so the Lord reciprocates. Он хочет служить Господу, хочет его удовлетворять, и, соответственно, Господь отвечает. But materialists, they are not interested in serving Krishna. Krishna doesn't, you know, generally he doesn't take any action against them. He lets them, he lets the material energy deal with them. Но материалист равнодушен к Господу, не желает ему служить, и Кришна тоже, соответственно, не вмешивается в его судьбу и отдает его под присмотр материальной энергии. Once Prabhupada said, if you want to be friends with Krishna, Krishna will be friends with you. But he said, if you want to play tricks with Krishna, Krishna will play tricks with you. Однажды Прабхупада сказал, что если вы хотите быть другом Кришне, то и Кришна станет вам другом. Но если вы хотите с ним хитрить, то и Кришна перехитрит вас. So it depends on our mentality, our attitude towards the Lord. Зависит таким образом от нас, от нашего настроения, от нашего отношения к Кришне. But even, you know, some person like Hiranyakashipu is very inimical to the Lord and Lord's devotee. Even the Lord kills him, still he gets great benefit. He gets salvation here. Но даже такой вот враждебно настроенный к Кришне демон, как Хираньякашипу, он был убит Господом, и тем не менее получил от него освобождение. But that doesn't mean we should, you know, imitate Hiranyakashipu. Но это, безусловно, не значит, что мы должны имитировать Хираньякашипу. That we'll become inimical to the Lord to such extent, inimical to devotees to such extent that the Lord will
punish us, and thus we'll be liberated. Стану-ка я враждебен к Господу или к Его преданным, и тогда меня Кришна убьет, и я освобождение получу. No, we should develop favorable attitude to Krishna and Krishna's devotees. In this way we can get full mercy of the Lord. Нет, скорее мы должны благоприятно быть настроенным к Кришне и Его преданным, и так мы можем получить полную милость Господа. So like that, the living entity, devotee, who develops a similar mentality to Krishna, a similar mood to Krishna, then he is properly situated. Итак, преданные, которые развивают умонастроение верное по отношению к Кришне, они правильно живут. Yeah, properly situated. Правильно расположены в своем положении по жизни. So, Hare Krishna. Hare Krishna. Any questions? Есть ли вопросы? Можно еще раз прочитать? Само живое существо никому не относится с неприязнью или ненавистью, и ничто не делит на свое и чужое. Оно едино и неделимо, а значит, действия его друзей и врагов, благожелателей и завистников никак не влияют на него. Живое существо просто безучастно созерцает проявление разнообразных склонностей окружающих людей. Говорится, что живое существо не принимает что-то как свое или не свое. А вот у нас же есть какое-то свое имущество. Как правильно относиться к этому? Считать это своим или... Как правильно относиться? But we have some properties. Well, we should understand that ultimately this belongs to the Lord, but Lord has given to us to take care of. But we should take care of our property nicely in order to use it in a Krishna service. Мы должны так понимать, что в конечном итоге-то это все равно принадлежит Кришне. Просто Он выделил это нам, как нашу долю, и мы должны хорошо за этим всем присматривать, ухаживать, для того, чтобы использовать это все в служении Кришне. Спасибо. Вот, например, Ямарадж, то есть Видура – это воплощение Ямараджа. То есть Ямарадж, он Дхармарадж, его по-другому называют так. А Юдхишкира, его тоже, он очень приверженец Дхармы, а он не воплощение Ямарадж, то есть как, тоже приверженец Дхармы. Чего воплощение Юдхишкира? Which incarnation was Yudhishthira, because you know he's Dharmaraj, his name is Dharmaraj, but Vidura is an incarnation of Yamaraj. So, which reveals as Yudhishthira. Well, he is a son of Yamaraj. Он сын Ямараджа, Yudhishthira. But, you know, he's also known as Dharmaraj because he has a similar qualities to his father. И также он известен как Дхармарадж, поскольку у него такие же качества, как у своего отца. He's a very pious and religious king. Он очень благочестивый и религиозный царь. That's what Dharmaraj means. Вот что значит термин Дхармарадж. Кришна выделил собственность, нашу собственность. А если сейчас вот йогу без долгов никак, берешь такое государство, долг, ты как бы знаешь, что в долгах, значит, ты у кого берешь, как твоя жизнь получается. И Кришна долг берешь, кто из твоей благочестивой кармы там берет это все. So this is everything that's allowed us to produce. This is our quota from Krishna. But what about when we take loan from government? What it means?
means I take from Krishna more than I'm allowed to, or I take from my future karma when I take some credit from banks. Am I taking? Take some money from them. Percentages. And it means I take from my future karma, or I take extra, which is allowed. Что это за деньги приходят? Anyway, just be careful what you do. Просто будьте очень аккуратны в том, чем вы занимаетесь. If it is practical, then all right. Если это практично взять вот такой заем, то нормально. But you have to be sure you can repay, or you'll complicate your life. Но вы должны быть уверены в том, что вы сможете расплатиться, или ваша жизнь очень усложнится. Obviously, Krishna has given different qualities to different persons. Очевидно, что Кришна наделил разных личностей разными качествами. So some persons are able to take a loan and then use that money to produce more money and repay. Поэтому кто-то способен без проблем взять долг, его вернуть, естественно, и еще сделать деньги на это. Has the ability to actually, like a Vaishya, ability to make profit. У него есть способности вайши извлекать выгоду из всего. In ISKCON also, we sometimes take loans. В ISKCON мы тоже иногда берем заем. I mean, at least in Australia, for example, ISKCON many times took a loan to buy buildings. From banks. Yeah. Например, в Австралии ISKCON много раз брал заемы в банках, чтобы покупать здания. But they, had calculated that they can pay back, and they do. They've never, defaulted in any loan. И они перед этим все рассчитывали, чтобы быть способны все это отдать. И так и происходило, и ни разу не было так, что они потерпели в этом неудачу в расплате. So that way they have many nice temples and properties throughout Australia. И поэтому у нас там множество замечательных храмов по всей Австралии, нашей собственности. So that is for the service of Krishna. Это же для служения Кришне. So if the mentality is to please Krishna, to serve Krishna, and also if the calculation is intelligently done, so that one doesn't borrow too much, but he borrows not more than he is able to pay back, then okay. То есть это нормально, если при двух условиях, если мотивом за этим заемом стоит желание удовлетворить Кришну и служить ему таким образом. И второе условие, чтобы вы все вычисления были вашему верны, чтобы вы не взяли больше, чем будете способны отдать. So like that, we won't say that just because somebody takes a loan that he's taking more than his quota. Поэтому мы так не можем сказать, что если кто-то берет заем где-то, он берет больше, чем выделено ему, как его доля. It depends on his abilities. Это зависит от его способностей. If he has ability to repay, then he's not taking more than his quota. Если он способен расплатиться, то он не берет больше, чем его. But if somebody doesn't have the ability to repay and he's just taking loan here, loan there, yeah, then he's taking more than his quota. Но очевидно, тот, кто как раз набирает там и там эти заемы и не может потом расплатиться, понятно, что вот он как раз берет больше, чем ему выделено. And then he will be complicating his karma. И его карма будет, трудности будут. But if one does intelligently and he repays nicely and uses the loan in the service of Krishna, then we can say it's within his quota, it's all right. Но вот как раз тот, кто разумно поступает, кто использует это в служении Кришне, тогда мы можем сказать, что как раз он пользуется правильно своей выделенной ему долей. And Srila Prabhupada also said it's praising this system in America. He said that America very nice system, you can take as many as you want.
quickly do some business, and this is very nice system. Translate. Прабхупада также говорил, что он хвалил эту американскую систему, ну в те годы, по крайней мере, что говорит, в Америке любой может быстро разбогатеть, сделать свой бизнес, потому что любой банк готов предоставить вам кредит в любой момент. Он это как бы хвалил. Хотела спросить, вот говорится, что преданные никому не завидуют, как бы, да, никому не испытывают вражды и ненависти. Но, допустим, вот, ну, на своем примере, да, я, допустим, просто уже столько лет нахожусь с преданными, и все равно у меня есть в сердце это, как бы, да, и обида, и гнев, да, и зависть. Вот это говорится о чем, что, может быть, кому-то нужно чего-то больше, как бы, да, может быть, вот тяжелая карма, и кому-то нужно, чтобы этот процесс, то есть, понимаете, нет, чтобы он дольше очищался, а для кого-то это как бы, просто более благочестивая карма, и ему меньше нужно. Или это просто, там, допустим, я что-то делаю, ну, там, служение преданным Кришне в процессе. Для меня он был We should be equal in our dealing with devotees. If I for so many years do service, but still feel some enmity or enviousness toward devotees, what it means? Maybe my karma is too bad, and for me it's take much more time, longer time, or I do something wrong, and that's why I feel like this. Well, could be either. Может быть и то, и то. We have to see the individual situation. То есть надо смотреть конкретную ситуацию, то есть может быть и неправильный процесс практикуемый, и карма может быть тяжелой. Yeah, we should. We can discuss confidentially with some devotees that we trust, and hear, what their advice is. Мы можем обсудить это конфиденциально с преданными, которым мы доверяем, и послушать их совет. Okay. Hare Krishna. Last one. About just topics use it with Lord Chaitanya, about some Kirtan movements and consciousness. Well, can you read this portion? I will have to in Russian. Есть вот знаменитый текст в Бхагаватам в 5 главе 1 песни. То, что Господь Чайтанья со своими спутниками, то, о чем Махарадж упоминал, в Санкиртане, Господь Чайтанья распространял, что Господь Чайтанья со своими спутниками проявлял большую изобретательность в том, чтобы как вот распространять это движение Санкиртаны. И мой вопрос, в чем заключалась эта изобретательность, по крайней мере, мне так воспринимается, что он просто пел Харе Кришна, вкушал прасад. То есть в чем была изобретательность, и кажется, что в наше время этого может быть недостаточно. Как к этому относиться? Достаточно ли просто петь Харе Кришна и распространять прасад везде, где можно? Или как-то нужно приложить какие-то дополнительные усилия, мы видим вот какие-то косвенные сейчас методы проповеди. И в то же время Прабхупада говорит, что Господь Чайтанья проявлял изобретательность, там буквально цитата, в том, чтобы распространять это движение. Но в чем это проявлялось, я не могу понять, если он просто пел Харе Кришна и вкушал прасад. Lord Chaitanya was very, expert spread his movement, but it seems to me it was simply chanting Hare Krishna and prasad distribution. What exactly way Lord Chaitanya exhibit this expertise in spreading Krishna consciousness? Because in other words, is it sufficient simply chant Hare Krishna everywhere, and that's all? Or we should always think about some new way of
present Krishna consciousness, like some, new styles of preaching. Well, Lord Chaitanya, he didn't only just do kirtan and distribute prasad, but he also convinced many very, important persons to be Krishna conscious. I mean, he convinced Ramananda Roy, Prataparudra Maharaj, and different acharyas, like the acharya of the Tattvavadis, and even the Muslims also. He was able to, see how to preach to all kinds of persons. Господь Чайтанья, мы видим, не только пел Хари Кришна и распространял прасад, но также он был способен убедить все типы людей, с которыми он встречался в сознании Кришны, то есть и мусульман, и разных ачарьев, Таттвавади, и Сарвабхумбадачарью, и Раманандарая, и царя Пратапарудру. То есть каждому он умел находить какие-то слова, чтобы его обратить в сознание Кришны. So, yes, we have, according to time and circumstance, the basic program is chanting Hare Krishna, distributing prasadam, distributing books, but still, we see some devotees are very innovative how to preach Krishna consciousness. Да, основа это распространение прасада, распространение книг и святого имени. И тем не менее некоторые преданные очень инновационные, изобретательные в том, как проповедовать сознание Кришны. But that's all right, we can use different means to attract people to Krishna consciousness and inspire them. Это нормально, мы можем использовать разные способы, как убеждать людей в сознании Кришны и вдохновлять их. But we shouldn't compromise the basic principles of Krishna consciousness. Но мы не должны идти на компромисс с основными принципами сознания Кришны. Just according to time and circumstance, may present Krishna consciousness in a way that's attractive to different types of persons. То есть суть в том, чтобы в соответствии с местом, временем, обстоятельствами сделать сознание Кришны привлекательным для конкретных людей, с которыми мы имеем дело. Okay, thank you. Большое спасибо.